Я никогда никого не любила. Только маму, когда маленькая была. Она себя со мной так тупо вела. Злая, одинокая стерва. Родила на свою голову. Ты погляди, на кого ты похожа стала, а? На кого? Да, блядь, вот на кого! Мужа не любила. Я тебя уже физически не могу ни видеть, ни слышать! Что ты здесь трешься? Ведь все уже, все! Да я такое же право имею, как ты! Да имеешь, ты имеешь свое, так и так получишь! До него у меня не было никого. Ты с ним залетела по глупости. Я такого не хотела. Потом, когда его принесли, я даже смотреть на него не могла. Здоровайся с людьми. Здравствуйте. 12 лет, дикарь-дикарем. Чуть что, сразу в слезы. Че Квелый такой? Заболел? Я не Квелый. Ладно, оставь, я уберу. А спасибо. Мама, открой! Алеша пропал! Алеша пропал. Че, ну придумали, что ли, да? Ты же сказала, вы разводитесь. Че, выпка свою решил на меня, чтобы повесить, да? Вот это вот видела? Как же так и вышло, что ты пел мне про любовь, а в итоге только боль и разочарование. Непроглядная полная говна жопа.